Всем привет, ребята! Сегодня я вам покажу, как сделать ремонт на 2 человек в бесплатной версии. Конечно же, мы начнем с ванной, и мы ставим нашу душевую и берем вот такой вот коврик. Это очень красиво, ну, для меня. Не знаю. Заходим в туалет, берем раковину, как обычно. Ну, ребята, точнее, я хочу поменять их местами, потому что я хочу поставить еще зеркало. Ну и вот сюда вот я делаю такой вот небольшой ремонт бесплатной версии, потому что, ну вот, короче, сейчас я возьму полочку, вот такую вот маленькую самую, и вот сюда вот поставим. Если можно, это самое, сюда вот поставим, чуть снизим. Ну вот, короче, сейчас мы поставим наш туалет. Туалет будет наш стоять вот тут вот. Конечно же, как нам без щеток, ну, наверное, я их куплю в супермаркете, так как там есть бокальчики, и оно меньше места занимает. Пока что мы возьмем зубную пасту, естественно, мыло и туалетки сюда положим. Ну вот, в бесплатной версии почти наша ванна готова. Мне кажется, тут не хватает чуть-чуть декора, но можно вот сюда вот повешать растения, например, чтобы было красивее. Ну вот, как-то вот так вот. Ванна в бесплатной версии готова, но нам осталось взять только зубные щетки и все. Теперь мы... Ой, мы забыли полотенчики положить. Ой, блин, я выкинула полотенце. Ё-моё. Ладно, ничего страшного. Потом возьму еще новое. Ну все, ребята. Идемте теперь строить нашу кухню. Ну, возможно, я тут еще сделаю такую комнатку. Для игровую комнату такую сделаю, потому что у меня идея такая. Вот. Мы делаем кухню, конечно же. Ставим холодосик. Так. Ставим вот сюда вот кухонную эту. Блин, идеи нету. Чтобы сделать такого интересненького. Ну ладно, сюда кухню ставим. И у меня вот такая вот идейка. Берем вот, полочку и ставим вот так. Ну, вот так вот слишком высоко. И вот эту вот тоже берем и вот так вот ставим. Ну и вот так вот, короче, получается. Берем 2 стульчика. И ставим их вот сюда вот. Кухня в бесплатной версии почти готова. Ну, конечно, не забываем про продукты. Но это будет чуть позже. А пока что мы обустраиваем ремонтик. Думаю, нам не хватает каких-нибудь растений. А тут совсем как-то пусто. И мы поставим, ладно, шучу. Ну, хотя это выглядит красиво, если сюда нет. Мы можем поставить вот сюда вот. И вот сюда вот 2 растения. Ну и, конечно, дополнительно мы можем поставить сюда растения. Блин, жаль, что сюда никуда-нибудь не ставится. Ну ладно, проехали. Вот такая вот бесплатная кухня у нас получилась. Конечно, мы изменим цвет обоев, но тут что-то тоже забыли изменить, но в принципе нормально. Возьмем какой-то вот такой вот оттенок, очень красивый. Вы заметили, да? Вот. И берем вот такой вот, мне кажется, пол вот такой можно сделать. Нет, лучше вот такой, потому что я не знаю, какой пол. В принципе, вот, пол готов. У нас типа такой коврик. Следующая комнатка, где будет и одновременно зал, и спальня. Конечно же, это на 2 спальня. Мы берем вот эту вот кроватку. На этой кроватке можно, чтобы спало 2 человека, поэтому нам этой кроватки сойдет, в принципе. Конечно же, если у них родятся дети, ставим, классно. Ну, мне кажется, когда у них родятся дети, ну, может быть, вы хотите жить с другом, с ЛП, с парнем, короче, вот, все. Ну и вот, лучше я не буду пока что сюда ничего ставить. Мы берем эту полочку и телевизор, где он? А, вон тут. Телевизор, конечно же. Про часики тоже не забываем. И ставим в середину диванчик такой прям.
Такая комнатка у них уютная получилась. Берем коврик и ставим вот сюда вот. Конечно же, мы забыли про растения. Может быть, вы нет, но я да-да. Вот такая вот красота у нас получилась. Вот сюда вот ставим. Кстати, вот это вот мое самое любимое красивое растение. Это тоже красивое, но мне больше всего нравится, вот это вот красивое растение. Вот такая вот комнатка в бесплатной версии у нас готова. Конечно же, мы еще перетащим с других помещений прикольные вещи. И, конечно же, не забываем про подушечки. Ну, можно вот сюда вот еще поставить розочку. Вот. Ой. Это у нас будет игровая комната. Как видите, вот тут, куда бы крампетов засунуть? Вот тут будут жить крампеты, наверное, не уверен. Или тут они будут жить. Просто они очень много, эти тачки, места занимают. Я даже не знаю, куда их деть. Вообще пипец. Ну ладно. В принципе, это место нормальное. Оно нам вот это место не надо, в принципе. А вот эта вот комнатка нам нужна. Поэтому мы переходим к игровой комнате. Берем еще один телевизор. Конечно же, время, сколько мы посмотрим, играем. Радио, чтобы слушать музыку. Ну и, конечно, удобные пуфики. Можно тут веселиться со своими друзьями, поэтому мы поставим 4 этих, или можно и побольше поставить. Наверное, поставлю побольше. Не вмещается. Вот такая комната, где можно поиграть с друзьями и посмотреть. Это будет у нас такой небольшой кинотеатр. Вот. Конечно же, мы музычку пока... Как ее выключить? Вот, все, выключаем. Ну и, конечно же, мы должны поставить такую вот штуку, где там будут лежать разные диски, чтобы мы смотрели какие-нибудь мультфильмы. Ну, или фильмы. Нет, думаю, так некрасиво выглядит, поэтому нам нужна полочка срочно. Вот такая полочку мы поставим. И там будут лежать наши диски. Коробочку я возьму вот такую. Моя самая любимая коробка это вот эта, поэтому мы ее берем и сюда вот по... что она дурацкая, не берется. Короче, мы возьмем сейчас поменьше тумбочку, сэкономим с местом, и у нас вместится много плейлистов всяких. Ну, не плейлистов, а дисков, ё-моё, видите, плейлисты. Вот, берем. И коробочка. Вот коробка. Тут могут стоять всякие штучки. И, конечно же, добавляем подушки, чтобы во время просмотра было удобно. Не знаю, почему она не ставится. Ну ладно, сюда бросаем. Может быть... Наверное, мы возьмем еще... Ё-моё, чтобы поделать тут такого. Нету идей, помогите. Ладно, проехали. Нам нужен коврик. Сейчас посмотрим. Этот... Ой, вот, все по размерам норме прям. Ну и, конечно, мы создадим такую темную комнатку, чтобы было удобно для просмотра. Черную комнату, наверное. И вот такой вот пол, да, наверное. Такой вот пол. Вот, да, вот. Такой вот бесплатный кинотеатр у нас получился. Ну и вот такой вот домик получился на двоих. Если вам нравится эта идея, поставьте, пожалуйста, лайк, потому что я переснимала 100 раз. Ну, конечно, я сниму, как мы уже обустраиваем этот домик, где мы достаем важные вещи для этого дома. Так что всем пока, ребята!